На днях новый вице-мэр Таллина Марли Липус сказала, что ставит своей целью снижение скорости в городе до 30 километров, что вызвало очень бурные и ожесточенные споры в медиа и социальных сетях. Мне стало интересно разобраться в этом вопросе, и я полез читать мнения экспертов. После короткого анализа я пришел к достаточно однозначным выводам, и теперь готов вам их представить. Однако очень важно досмотреть полностью это видео до конца, потому что в ином случае у вас может сформироваться неправильный вывод. Я предупредил. Итак, что же нам стоит ожидать в первое время после того, как будет введен новый скоростной лимит? В первую очередь нам стоит ожидать то, что город, конечно же, станет в пробку, потому что, как вы можете знать из моих предыдущих видео, в Таллине растет автомобилизация примерно на 5% в год, и за последние 10 лет количество автомобилей выросло практически в 2 раза. И Таллин, конечно, все еще не Москва, но любой таллинский автомобилист сможет вам подтвердить то, что в час пик пробки у нас вполне себе солидные. И это при условии, что у нас лимит в городе примерно 50 километров, местами 70, и вы сами можете себе представить, что произойдет в городе, если снизить скорость в 2 раза. Конечно же, город полностью встанет. Второй вывод, к которому я пришел, это то, что теперь в дороге люди будут проводить гораздо больше времени, потому что скорость будет снижена практически в 2 раза, что обозначает то, что если дорога раньше у вас занимала на работу 20 минут, теперь она будет занимать у вас, конечно же, 40. В-третьих, в Таллине станет хуже экология, потому что теперь машины будут проводить в дороге в 2 раза больше времени и, соответственно, будут выделять в 2 раза больше углерода. Поэтому готовьтесь носить маски не только от коронавируса, но и от смога. В общем, дорогие жители Таллина, я вас поздравляю, полюбуйтесь тем, кого вы выбрали. Вот разве вам было плохо? Теперь будет. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Сказал бы я, но. Однако очень важно досмотреть полностью это видео до конца, потому что в ином случае у вас может сформироваться неправильный вывод. Эксперты, чье мнение я приводил как аргументы, на самом деле были экспертами из комментариев, в основном в Фейсбуке и Delphi. Но если мы по-настоящему пытаемся разобраться в этих вопросах, то выводы абсолютно противоположны. Поэтому давайте пойдем по порядку и начнем с довода о том, что дорога теперь будет занимать практически в 2 раза больше времени. И для того, чтобы проверить это утверждение, я написал активисту из «Зеленых» Тимуру Сагитову, для того, чтобы на практике проверить то, насколько дольше теперь будет занимать дорога условно до работы. Мы выбрали случайно маршрут из Лосномяя в Кесклин расстоянием 7 километров и решили проехать его по полностью пустым дорогам, где нам никто не мешал, для того, чтобы сравнить скорость, с которой мы доберемся до места назначения. Что мы делаем, куда мы едем? Откапываем автомобиль, уже откопал. Поедем по Нарвскому шоссе и рейде до Горхола. Сначала со скоростью 30 км в час, потом 50, ну или сколько там максимум будет разрешено по пути. Ну а пока мы с Тимуром едем до места назначения, я предлагаю обсудить тему пробок. И, как я уже неоднократно говорил в своих видео, и факт, который известен абсолютно всем профильным специалистам, это то, что пробки берутся не из-за неправильной инфраструктуры, а из-за слишком большого количества автомобилей. И добавление лишней полосы никогда не решало проблему пробок. Мы можем смотреть на такие города, как Москва, Абу-Даби, Лос-Анджелес и прочие. Эти города только и делают, что занимаются расширением дорог последние десятилетия. И угадайте что? Все эти города являются рекордсменами по времени стояния в пробках. Добавление еще одной полосы никогда не решало проблему пробок. Но еще большим нонсенсом является мнение о том, что если мы увеличим скорость, то мы уменьшим пробки. Потому что если мы посмотрим на те же хайвеи Лос-Анджелеса, то допустимая скорость там ранжируется от 90 до 110 километров в среднем. При этом всем в час пик средняя скорость там достигает обычно 30 километров. Действует здесь простая логика и математика. И если мы представим движение по кругу, то мы можем заметить, что чем быстрее движутся участники, тем быстрее они утыкаются друг в друга. И наоборот, чем медленнее они двигаются, тем выше вероятность того, что препятствие, будь то человек на нерегулируемом пешеходном переходе или же, например, красный свет, перед вами рассосется до того момента, как вы к нему приблизитесь. Вдобавок к этому стоит понимать, что чем медленнее двигаются автомобили, тем меньше дистанция между ними требуется. И тем больше машин помещается на дороге, и тем выше ее пропускная способность. И первое опровержение этого видео заключается в том, что снижение скорости в городе не вызывает пробки, а снижение скорости в городе, наоборот, уменьшает их, даже несмотря на то, что это кажется нелогично и контринтуитивно. Мы проехали от улицы Виллису до Горхола со скоростью 30 км в час. Результат по итогу вышел 15 минут 20 секунд. Теперь едем обратно. Второй популярный миф звучит так.
Если машины будут дольше времени проводить в дороге, то они будут выделять больше выхлопов. Этот миф уже гораздо ближе к действительности, потому что действительно не все будут переключаться на третью передачу и предпочтут ездить на повышенных оборотах на второй. Однако это все еще речь идет о паре процентов или даже о паре долей процентах, а не о каком-то колоссальном различии. И стоит заметить, насколько абсурден этот аргумент в целом, потому что один автомобилист выделяет выхлопов гораздо больше, в десятки раз больше, чем условный пользователь общественного транспорта, и просто несравнимо больше, чем пользователь экологически чистого велосипеда. И те самые люди, которые еще вчера абсолютно не стеснялись ездить в соседний город ни на поезде, ни на электричке, и не на автобусе, а на автомобиле, сегодня вдруг, когда речь зашла о снижении скорости в городе, резко стали какими-то зелеными экоактивистами. И, конечно же, с грязным воздухом стоит бороться, но никак не в угоду чьей-то жизни, а путем развития альтернативных способов передвижения, таких как общественный транспорт и велосипеды. Ровно тот же самый маршрут, теперь со скоростью 50 километров. И получился результат примерно 13 минут 20 секунд. То есть по итогу разница в 20 километров сэкономила нам ровно 2 минуты. Итак, мы выяснили, что никакой трагедии в снижении скорости нет, и все доводы, которые обычно приводятся при обсуждении снижения скорости с 50 до 30 километров, они как минимум беспочвенны, а как максимум еще и просто являются абсолютной противоположностью действительности. Однако, а зачем это в целом нужно? Ответ есть у меня. Начну с оригинального заявления и напомню то, что сама по себе Марли ставит целью снижения смертности на дорогах и повышения комфорта в городе. К моему, как в принципе, наверное, к вашему счастью, ДТП все-таки является скорее неким исключением из правила, нежели чем-то повседневным и обыденным. И поэтому большинство, как я надеюсь, смотрящих из этого видео, никогда не бывали и не окажутся в ДТП. И поэтому обычному человеку очень сложно представить, каково это, когда тебя сбивает машина. Однако все становится гораздо понятнее и прозаичнее, если мы перевернем эту картину на бок. Представим, что это не автомобиль едет на нас, а мы на автомобиль. И вместо автомобиля, например, у нас некая ровная твердая поверхность. Можно представить, что мы падаем с какого-нибудь этажа. И таким образом узнать, что, например, падение со второго этажа равняется по скорости тем же самым, что столкновение с автомобилем на скорости 30 км в час. В то время как столкновение на скорости 50 км в час — это уже 4-й этаж. И если вам кажется, что это какая-то незначительная разница, то вы можете выглянуть сначала со 2-го этажа и потом с 4-го этажа и ощутить эту разницу. Однако с балкона большинство людей тоже не вываливалось, поэтому можно какой-нибудь еще более понятный пример. Такой есть тоже у меня. Если мы обращаемся к статистике, то мы можем узнать, что при наезде на человека со скоростью 30 км в час лишь 10% случаев заканчиваются летальным исходом. Остальные заканчиваются либо травмами средней тяжести, то есть 15%, либо оставшиеся 75% это люди отделываются либо испугом, либо легкой травмой. В то время как, увеличив скорость всего лишь на 20 км до 50 км в час, цифры абсолютно полностью переворачиваются с ног на голову, и получается, что летальный исход составляет уже целых 80%, в то время как испугом и легкими травмами удается отделаться лишь 17%. При этом всем важно помнить, что тормозной путь и туннельное зрение растут в квадрате, и то, что снижение скорости до 30 км не просто колоссально увеличивает вероятность выживаемости человека, который попал под колеса, но и снижает вероятность ДТП и происшествий как таковых в целом, потому что автомобилисты видят гораздо больше вокруг себя, и у них гораздо короче тормозной путь. И, конечно же, именно это главная причина для снижения скорости, и именно по этой причине, в том числе большие города вроде Парижа и Брюсселя, снижают у себя скорость до 30 километров, потому что 2-3 минуты пути не стоят чьей-то человеческой жизни. И смерть на дорогах — это не какая-то издержка прогресса, это что-то, с чем мы можем побороться, и то, с чем мы должны побороться. Но тут приходит другая проблема, потому что, к сожалению, у нас в обществе все еще остаются некие циники, которые говорят о том, что их комфорт не стоит чьей-то жизни. Точнее, конечно же, как они это подают, комфорт общества. И тут я могу подметить лишь две главные детали. Первая из которых — это то, что подобные комментаторы категорически не понимают специфику этой проблемы. А проблема дорожной смертности заключается именно в том, что этому риску подвержен абсолютно каждый. Этому подвержены велосипедисты, пешеходы, автомобилисты в том числе, этому подвержены богатые и бедные, этому подвержены старые и молодые, этому подвержены абсолютно все. И то, что очень глупо и наивно думать, то, что вот я такой особенный, меня
это точно не коснется. И очень иронично выходит, когда в семьи таких комментаторов приходит горе, и они резко обнаруживают то, что оказывается они не избранные, оказывается они тоже живут в этом мире, и то, что их тоже окружают эти проблемы. Подумайте о том, что это может быть не какой-то абстрактный Вася и Петя, которого там сбили и о нем в новостях написали. Представьте эту ситуацию, что однажды, к сожалению, не вернулся кто-то из вашей семьи к вам домой. Просто потому, что, допустим, его сбили на перекрестке. Или теперь какой-то ваш родственник уедет в тюрьму, просто потому что он кого-то случайно сбил. А большинство ДТП происходит, опять же, сюрприз, абсолютно неожиданно. И автомобилисты, которые сегодня утром садятся за руль, они не ожидают, что сегодня вечером они будут ночевать в следственном изоляторе из-за того, что они кого-то убили. Не нужно думать о том, что вы какие-то одаренные, вы какие-то особенные, и вас это точно не коснется. От этого не застрахован никто. И снижение скорости до 30 км в час – это такая минимальная мера, которая путем буквально увеличения пути на пару минут спасает жизни, и в том числе судьбы людей, и в том числе комментаторов вроде этих. Ну, а напоследок, второй пункт — это то, что если подобного циника не убедила моя жизнедушевная философия, то стоит, конечно же, помнить то, что любая человеческая жизнь в первую очередь стоит сколько-то денег. И жизнь любого человека можно оценить в том числе в евро, потому что погибший на дороге человек — это потеря для экономики, это потеря для семьи, это потеря для работодателя, это потеря для какой-то страховой компании. То есть смерть человека несет за собой огромные убытки и недополученную прибыль в будущем. И поэтому, каким бы вы циником ни были, всегда стоит помнить то, что за любой человеческой жизнью в том числе стоит экономический фактор. Ну и, конечно, хочется заметить то, что вообще люди, которые на полном серьезе говорят то, что вот 2-3 минуты моего времени дороже, чем чья-то жизнь, это просто какие-то мудаки, вам должно быть стыдно. Однако на безопасности экономики человеческой жизни эта тема не заканчивается, и она в том числе несет в себе и приятные неожиданности. Снижение скорости в городе значительно снижает уровень шума. Чем медленнее автомобиль едет, тем меньше обороты у двигателя и тем меньше шум колес. И таким образом можно буквально без каких-либо вложений за один день сделать город гораздо комфортнее. Что забавно, из-за машин город становится шумным, и чтобы не слушать его шум, многие уезжают за город. Потом приезжают на машинах, создавая еще больше шума. Почему бы сразу не сделать города тихими, чтобы из них не приходилось уезжать? Вдобавок к этому снижение уровня шума влияет не просто позитивно, потому что повышает уровень комфорта, но и в том числе повышает уровень здоровья психического и физического у людей. Ну и раз уж мы на урбанистическом канале, конечно же, как же не поговорить про велосипеды. Когда появились в Таллине этим летом, хоть и недавно, но какие-то велодорожки, сразу появились очень такие гневные, злопыхательные комментарии от приросших к автомобилю людей, которые начали писать о том, что смотрите, вот эти ваши велодорожки, вот они, эти ваши несуществующие велосипедисты, не зря место у автомобилистов отняли, ха-ха-ха. На самом деле смешки, конечно, очень добрые и позитивные, но причина непопулярности этих велодорожек абсолютно ясна мне и ясна большинству людей, которые разбираются в теме. О том, что именно не так с сталинскими велодорожками, я рассказывал аж в 3 видео, поэтому если не смотрели, то бегом смотреть. Но при этом всем я забыл в этих видео сделать акцент на том, что велодорожки должны не просто существовать, но они в том числе должны правильно обслуживаться и должны быть психологически безопасными для людей, потому что велодорожка — это не просто какая-то красная линия, по которой самые отважные готовы решиться ехать. Велодорожка — это тогда, когда по ней могут ездить и 12-летние, и 80-летние. Если по вашей велодорожке не могут ездить 12-летние, то это не велодорожка, это велополоса в лучшем случае. Безопасность велодорожек в основном обеспечивается обособлением от автомобилей путем установки физических преград или путем, например, паркования автомобилей вдоль велодорожки. Если этого сделать невозможно, например, опять же, это временная велодорожка, то очень важно помнить о том, что скорость движения автомобилей и скорость движения велосипедистов должны находиться примерно на одном уровне. И, как я уже говорил в одном из видео, не должно быть такого, что у нас на условном шоссе, представим пример, будут ехать фуры со скоростью 80 км в час, а рядом с ними будут носиться легковушки на скорости 160 км в час. Вот ровно так же не должна быть разница в 2 раза между велосипедами и автомобилями. И как же я невероятно рад, что после этих выборов господин Новиков лишился своего кресла вице-мэра по инфраструктуре, потому что когда мы были с ним на 2-часовых дебатах на Радио 4 перед выборами,
По-моему, если я не ошибаюсь, Ари Лапынин сказал о том, что очень важно, чтобы скорость участка, где ездят велосипедисты, для автомобилей была не выше 30 километров. На что Новиков ответил, что такого правила, конечно же, нет. До тех пор, пока в Таллине был вице-мэр, который говорит, что такого правила нет, в Таллине не могло быть никаких нормальных велодорожек, в Таллине не могло быть никакой безопасной и комфортной городской среды. Однако теперь у Таллина шанс как никогда велик, и я все еще верю в то, что наконец-то в Таллине начнутся какие-то действительно важные и правильные изменения, потому что снизив скорость до 30 км в час в центре города, как минимум, это очень сильно упростит постройку новых велодорожек, в том числе временных. Потому что теперь вот эти красные полосы, это будут не какие-то красные полосы, которые оставил кто-то, кто не доехал до места назначения, а теперь это будет вполне себе безопасные решения.